Наши детки пообедали, помыли стол для пинг-понга. Теперь мы с папой можем поиграть очень весело. Да? Аленушка что делает? Я опять помыла. Ты снова испачкалась, деточка? Воды много не лей, она привозная. Ага, и хватит. Закрывай, закрывай, закрывай скорее. Давай, я лука, мечистая. У Лёвы Миша вышел, друг, тоже погулять, поиграть. Считаете, кто побеждает? Вот так надо. Его два. Папа неправильно стреляет, да? Три. Один. У тебя один. Алёха, у тебя один. Четыре. Папа стреляет правильно. У тебя один, у него четыре. Ты понял? Будешь неправильно стрелять, он не будет с тобой играть. Я понял. Так что ты уже постарайся. Ты шарик потерял, папа. Шарик у нее. А Алена будет прятаться, да? Беги, прятайся. Лёва, ты будешь в прятки играть? Саша считает, прятайся. Хорошо. Я не буду искать. Папа, подавай. Песнечка. Я готова. Ой, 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 перескочил. Сейчас выключу камеру. Дети что-то делают с водой. Аленушка решила прилечь, да? Покачать тебе немножко. Пиу-пиу. Хорошо? Классно. Сейчас игрушки тебе поубираю с диванчика, чтобы они тебе не мешали. Опа. Отдыхай, красавец. Ай, какая красота на свежем воздухе. Мое солнышко качается. Левушка, у вас какие дела? Я набираю воду. Зачем? А он поливает. Что он поливает? Цветы. Цветы скоро уплывут, мне кажется. Нет. Хватит их поливать. За солнце они засохли. Засохли? Лёва, выйди на солнышко. Поете, детки? Нет, не поете? Алена уже знает наизусть эту песенку. Лёва, у тебя жабры еще не выросли? Нет. Какие еще жабры? У меня еще ноги. Ты сухой? Да. Просто помогаешь воду наливать? Да. А что вы поливаете? Цветы. Поэтому они такие красивые. Надо поставить. Слышите? Эй, я хочу там поставить. Я могу поставить, значит, раз так хочешь. Запросто. Папа, выходи. Иду. Собрались на вечернее купание. Детки готовы, сумки собрали. Максим режет дыньку. Максим, ты режешь дыньку? Да. Возьмем еще с собой сачок, попробуем креветок половить. Вот такие маленькие. Какого цвета? Розовый. Розовый.
Аленушка, а куда мы идем? На речку. На море. На да? море. На море идем. Здесь еще не вырос виноград какой-то. Совсем не вырос? Вот. Море где, Аленушка? Там. Там. У меня зайка, а мы... Но оно близко, где мы живем. Да, рядышком с тем домиком, в котором мы живем. Угу. Совсем рядышком. Угу. Вот мы только вышли и уже скоро придем. Будешь помогать мне точно? Алло. Кто несет такой большой сачок? Чья такая девочка? Ты что будешь ловить там? Креветки. А может медузу? Не креветки. А может дельфина? Не креветки. Креветку будет ловить деточка. Ну, пошли. Идем за креветкой.